Здравствуйте, уважаемые друзья! С вами я, Юрий Тютченко, кандидат ветеринарных наук, и в этом видеоподкасте рассмотрим болезнь Тшена свиней. Болезнь Тшена – это быстро протекающее вирусное заболевание, которое поражает нервную систему. Страдают чаще всего свиньи частного сектора, однако эта болезнь нередко вспыхивает и на свинокомплексах. В условиях плотной постановки поголовья заболевание очень быстро распространяется среди восприимчивых животных. А раз так, то и ущерб от нее очень большой, ведь смертность поголовья может достигать до 90%. То есть вспышка болезни Тшена выкашивает почти все свинопоголовье в хозяйстве. Данное заболевание вызывает РНК, содержащий вирус. Вирус быстро размножается в клетках центральной нервной системы, вызывая порезы, судороги и параличи. И что еще очень важно знать и иметь в виду, это то, что за пределами организма вирус выживает довольно долгое время. Так, в замороженном мясе вирус может жить несколько лет, а в охлажденном мясе до года. Вирус не боится высушивания. Болезнь может проявляться в течение всего года, но чаще весной и осенью. Болеют свиньи всех возрастов и пород, как домашние, так и дикие. Чаще всего поражаются поросята от 2 до 10 месяцев. Здоровые свиньи заражаются при непосредственном контакте с больными через истечение из носа и рта, подстилку, воду, корм и навоз. Переносчиками заболеваний могут быть и грызуны. Если болезнь Тшена попадает в хозяйство, то, как я уже сказал, заболеть может до 90% всего поголовья свиней. Летальность очень высокая, выживает лишь 1 из 10 животных. Основные признаки болезни – это нарушение аппетита, рвотные позывы, движения становятся неловкими, резкими и прерывистыми. Наблюдается также хромота, переходящая в параличи задних ног. Иногда могут быть и параличи передних ног, тогда животное вообще лежит. Заболевание начинается с угнетенного состояния животных, которое нередко сопровождается повышением температуры. Хотя повышенная температура может быть и не всегда. Потом кожа становится очень чувствительной. Свиньи взвизгивают при ее дотрагивании. С появлением порезов задних конечностей нарушается походка. А когда порез переходит и на передние ноги, то свиньи, как я уже сказал, не могут двигаться и лежат. Еще довольно типичный признак данного заболевания – лежа на боку, поросята совершают плавательные движения, которые продолжаются несколько дней. В таких случаях говорят, что свиньи начали плавать. Через 3-10 дней они либо погибают, либо клинически выздоравливают. Различают сверхострое, острое, подострое и хроническое течение заболевания. Сверхострое течение протекает до 2 суток. Смерть свиней происходит из-за энцефалита и паралича всего тела. Острая форма является наиболее распространенной. Заболевание протекает 3-4 дня. При сверхостром течении погибает до 90% животных. Подострое течение характерно для поросят старше 6 месяцев. Болезнь продолжается в течение 1-2 недель, а признаки поражения нервной системы менее выражены. Смертность в таких случаях до 50%. Хроническая форма характерна для взрослых животных. Она протекает без признаков энцефалита. При этом животные выглядят уставшими, худеют, хромают. Отмечаются параличи задних конечностей. Смертность относительно небольшая, до 20%. Хотя, как сказать, 20% тоже очень много. Но меньше, чем 90%. Это точно. У животных, перенесших болезнь Тшена, признаки нарушения нервной системы остаются навсегда. Свиньи могут странно двигаться, скрежетать зубами, хромать, плохо набирают массу. Такие свиньи продолжают выделять вирус, а продукты их убоя могут послужить новым источником заражения. Следует иметь в виду, что сходные признаки встречаются при бешенстве, отечной болезни, болезни ОС, чуме свиней, отравлениях. Средств для лечения заболевания не существует, так как это вирусное заболевание. Да, можно применять симптоматическое лечение, как при гриппе людей, например. Хотя в этом случае, наверное, более уместным в качестве примера будет чума собак, протекающая в нервной форме. То есть здесь необходимо укреплять иммунитет, колоть препараты, которые стимулируют и улучшают функции нервных клеток, например, тот же церебролизин. Такие препараты стоят очень дорого. Свинья сколько не стоит. Это вам не больная собака, когда приходится лечить, невзирая на стоимость, если владелец того желает. Ни одну собаку не пришлось вылечить от чумки. Хотя лечение многих собак с чумой было и неуспешным. Чего уж тут греха таить. Чумка – это серьезное заболевание.
Так вот, несмотря на огромные затраты на лечение, у вылеченных собак практически всегда оставались какие-то осложнения. То голова дергается, то лапы. Но при лечении чумы собак есть одно большое преимущество. Есть специфическая сыворотка, которая наряду с симптоматическим лечением, да еще и на ранней стадии заболевания, оказывает очень хороший эффект. При болезни Ташена специфической сыворотки нет. Поэтому все, что практикуется при лечении болезни Ташена свиней, то это лишь облегчает течение, но никак не лечит болезнь. У переболевших животных вырабатывается иммунитет, который передается с молозивом и следующему поколению. Поэтому наиважнейшие условия профилактики болезни Ташена – это обязательная систематическая вакцинация всех свиней в неблагополучной и подверженной угрозе зоне. Ввиду того, что вирус очень устойчив во внешней среде, то вспышка может произойти в любой момент, если не вакцинировать свинопоголовье. То где-то крысы занесли, то где-то свинью, в которой был вирус, забили и собаки разнесли боинские отходы по всей округе, то еще что-то. То дикие свиньи забежали и наследили где-то вирусом. Что еще интересно, так это то, что у свиней, вакцинированных от болезни ОС и классической чумы свиней, также вырабатывается и иммунитет к болезни Ташена. Вырабатывается так называемый перекрестный иммунитет. Болезнь Ташена не опасна для человека, а потому мясо от упитанных животных используют для изготовления колбас, консервов, кормов для животных и мясокостной муки. Для профилактики заболевания разработаны и успешно используются различные вакцины, как живые, так и инактивированные. Обычно их применяют для профилактики в хозяйствах и областях, где были зафиксированы случаи вспышки болезни. Вакцинируют все полувозрастные группы животных, включая и супоросных свиноматок со сроком беременности до 80 дней. Что касается методов профилактики, то необходимо придерживаться следующих правил. Молодняк свиней необходимо покупать только в хозяйствах, где заболевание не фиксировалось в течение последних 2 лет. Все новые поросята и свиньи должны содержаться отдельно от основного поголовья не менее месяца, то есть выдерживаться на карантине. Необходимо своевременно проводить дезинфекцию и дератизацию свинарника. Нельзя допускать скармливание свиньям сырых боинских отходов и субпродуктов. Помещения, где содержались животные, и территории вокруг очищают, тщательно дезинфицируют, металлические конструкции или предметы тоже дезинфицируют, но лучше всего обжечь. В выздоровленных от болезни Ташена населенных пунктах проводят вакцинацию против этой инфекции в течение 2 лет. Вот, пожалуй, все самое важное, что касается болезни Ташена. А пока на этом все. Здоровья вам и вашим поросятам. Подписывайтесь на наш канал и до новых встреч!